Готовим холодец. Утиные внутренности, головы и ножки хорошо отварить в течение 2 часов в подсоленной воде с добавлением лука и чеснока. Нарезать на кусочки, добавить черный молотый перчик, натертый на мелкой терке чесночок и заливаем бульоном. Если бульон очень жирный, добавить немного кипятка и подсолить. Отправить для застывания в холодильник на ночь.